Пане Романе, розпочнемо ми з вами з вибухів на території Російської Федерації. Звісно, трошки згодом згадаємо про день пабідабісія. Але цієї ночі відбулася успішна операція ударних безпілотників Служби безпеки України, які вразили дві нафтобази в одному із сіл біля Анапи в Краснодарському краї. Про це повідомили кореспонденту УНІАН поінформовані джерела, оскільки. Пане Романе, ці нафтобази є перевалочним для постачання пального російським військам у Криму, оскільки знаходяться неподалік півострова. Якими будуть наслідки для російських терористів, для окупаційної армії, і що зараз з економічним та логістичним потенціалом Росії для ведення війни? Продолжаются санкции Малюка. Самые действия, действенные санкции, которые можно наложить, и вот наша спецслужба их налаживает, налаживает довольно-таки неплохо. Мы это видим. То есть наложение такого рода санкций приведет, в конце концов, к синергетическому эффекту, эффекту накопления проблем в российской и углеводородной отрасли, в российской экономике, ну естественно, в поставках топлива армии. Армия без топлива, топливо это кровь армии, засохнет. Двигаться будут максимум на велосипедах или на конях. Буденного конницу вспомнят, если, если масштабировать такого рода, рода выполнение задач. Масштабировать это надо по, по несколько баз в сутки уничтожать. Не одну, две, а с десяток как минимум. Баз-то у России не одна тысяча, если считать именно базы базы, это нефтехранилище. И эти вот две точки, одна в хранилище мазута, вторая в хранилище дизеля, то есть были выбиты. Потому продолжение таких операций, но операции должны быть обязательно увеличены в количестве. Россияне все-таки восстанавливают. Вот даже удар по Туапсинскому заводу вывел его на три месяца, они за три месяца восстанавливают, то есть это надо постоянно повторять для того, чтобы этот эффект накопления сказался на армию России. И то только тогда можно о нем будет говорить. Пока, пока это точечные удары, которые, ну, они в конце концов они приведут к проблемам в российской армии, но точно надо увеличивать, И увеличивать дальность в том числе. Вот удар, допустим, по этим двум базам, дальше удар, та же самая служба безопасности отработала, отработала по Башкортостану, то есть полторы тысячи километров, та же самая картина, ударили в систему подготовки нефти на этом заводе, то есть уже на НПЗ, вот вот такие удары, но их надо умножать, то есть они должны быть в количестве на порядок выше. Більшом на в разів більше. Пан Романа. Якщо говорити про республіку Башкортостан, ми бачимо ось це відео. Нагадаю, що дійсно далекобійний дрон уразив на переробний завод Газпромнів Тіхім і тут можемо констатувати, що це дрон, який встановив такий собі рекорд, подолавши таку велику відстань, якщо ми говоримо про. 1500 кілометрів, та давайте розбирати наскільки зараз розвиваються наші технологічні рішення, які допомагають та будуть допомагати завдавати ворогу болючих ударів. Ми вчора з вами і в одному з ефірів згадували про те, що ми зараз розробляємо аналоги шахедів і про те, що якщо в нас буде цих так зразків великій кількості, то потім ми зможемо побачити і вже більш масштабніший результат. К этому я об этом и говорю, то есть к этому надо идти, масштабировать, масштабировать производство, масштабировать дальности, увеличивать дальности, ну естественно, количество уничтожаемых объектов углеводородной отрасли. Но это пока мы говорим об углеводородке, а таких объектов у россиян очень много по другим отраслям. Это металлургия, уничтожать надо металлургические комбинаты, мы это можем делать, там есть реперные точки, вот удары были довольно-таки неплохие по кислородным цехам. А уничтожать надо тягловые подстанции электров, электрожелезной дороги, то есть электровозов, для того, чтобы вы, выбить это, этот механизм логистики. Но то, что касается, допустим, именно этого удара, действительно полуторатысячный беспилотник вот, впервые дошел до, до такой дальности. Башкортостан — это еще дальше на восток, юго-восток от Татарстана, помните, был удар по э, НПЗ в Татарстане, там несколько было повреждено, в том числе и завод по производству шахедов российский, так это еще дальше, это еще на 300 километров дальше, вот до полутора тысяч уже дошел наш беспилот Опять же, масштабирование такого рода ударов должно происходить немножко на другой базе, потому что, служба безопасности, главное управление разведки, это спецслужбы. Немножко не свойственно спецслужбам заниматься, допустим, авиационной тематикой. Это просто из-за того, что у нас нет военно-воздушных сил. И в 2004 году Кучма уничтожил практически, переведя из вида войск в род войск. У нас сейчас есть только авиация, а по большому счету это должно быть вид войск, военно-воздушные силы, которые, родом, которые, родом войск, которые должны быть стратегические беспилотники, а это практически самолеты. Самолет обеспечивает дальность полторы тысячи километров. Для самолета это примерно 7-8 часов полета. И это под управлением. Это летный состав должен вообще заниматься этим вопросом. Летчики должны летать, пусть на беспилотниках, но, ну, по крайней мере, понимая, как самолет себя в воздухе держит, плюс обслуживание такого рода стратегических беспилотников должно проводиться на базах инженерно-техническим составом авиационных сил наших. То есть это целый процесс уже в другой сфере, в другой плоскости. Так вот, мы его еще не начинали. То есть то, что проводят, допустим, службы безопасности, главное управление разведки, это все-таки точечные, еще раз повторюсь, это точечные удары. Для того, чтобы они принесли серьезный эффект, они должны быть в количестве в 10 раз больше, то есть на порядок больше таких ударов в сутки, причем и каждые сутки, это не раз в месяц, это опять же та же проблема любой службы, которая выполняет эти задачи за счет внутреннего бюджета на своих площадках. Они не могут это поставить в серию, на поток, это производство, это обслуживание, это полетные задания, то есть это целый комплекс мероприятий, которые служба просто сама не потянет. Пане Романе, так я пам'ятаю, що ми з вами обговорювали це неодноразово про літаки, і ви згадали Татарстан. Ми говорили про те, що тоді Україна могла оснастити легкі літаки літаки типу Цесна дистанційним управлінням, і що ці літаки можуть бути навіть не чинені вибухівкою та пролітати певну конкретну велику вісень. Пане Романе, з цим розібралися. Дякую за вашу відповідь. Давайте перейдемо до того, що відбувається на полі бою. Російські окупанти два тижні активно намагаються зайти в часів Яр, Донецька область, але не можуть і не змогли цього зробити. Супротивники тиснули на мікрорайон на канал, який знаходиться найближче до міста Бахмут. Про це розповідав і політолог, військовослужбовець збройних сил України Кирило Сазонов. А наскільки окупантам зараз вдається або ж навпаки не вдається просуватися з двох боків якими є намагання взяти часів яру лищата? Як ми розуміємо, що вороги по карті планують захопити цей населений пункт, щоб просуватися в бік Костянтинівки, а далі вже пряма дорога до Дружківки, Краматорська і відповідно Слов'янська канал, який називається канал Сєверський Донець-Донбас? Він берет своє начало із Райгородка, це восточні Славянського Сєверського Донца. И там несколько станций водоподъема, канал довольно-таки широкий, глубокий. Там сейчас воды нет, он в свое время поднимал воду с Северского Донца на 200 метров в Верхнекальмевское водохранилище в Донецке. Оттуда она уже расходилась по всему Донбассу. Это высота больше 300 метров. То есть получается, что этот канал, он сейчас используется нашими войсками как такой довольно-таки серьезный противотанковый рог. Плюс рядом с этим каналом идет шоссейка, которая в свое время обеспечивала этот канал. То есть вот такие два линейных ориентира, два линейных участка дают возможность нашим войскам использовать их как рубежи, рубежи обороны. Где-то в каких-то точках россияне пытались их пройти, особенно там, где канал уходит под землю. Там есть несколько участков, где идет труба под землей, то есть вода заводилась. Но, тем не менее, рядом шоссейка – это все равно ровное место. То есть у нас есть возможность их удерживать. После того, ее удерживать. А после того, как туда зашли спецподразделения Главного управления разведки, там настоящие спецуры, это профессионалы, воины, профессионалы. Именно такой армия вся должна быть. Вот как гуровцы, это вся, все 400 тысяч человек наших воинов должны быть такого уровня профессионалами. К этому надо стремиться однозначно. Война у нас еще лет на 10, как минимум, пусть разных фаз, но тем не менее. Потому после захода ГУР в Часовьяр ситуация стабилизирована, и туда сейчас заходят дополнительные в партии вооружения американского, которое сейчас в аварийном порядке поставляется, в том числе на такие в горячие точки. Часовьяр и тоже Черетина, то есть под, под, эти, под эти вопросы. У нас есть возможность удержать часовьяр. Потеря часовьяра для нас действительно будет очень болезненной. Почему? Потому что у россиян откроется тогда как минимум два направления. Направление на север со стороны Бахмута, на Славянске направление на запад того же Бахмута, мимо Часовьяра, на Константиновку, а это общее направление через Константиновку на Покровск, на тоже на это практически окружение Торецка, то есть можно сказать обрушение фронта Северного в районе ну, Северного Донецкого фронта, если смотреть от Донецка. То есть нам придется отходить на линию обороны в район Славянска, Краматорска, Дружковки и Константиновки. Почему и битва практически за Часовьяр – это одна из основополагающих таких битв ну, на ближайшие несколько месяцев. Еще раз повторюсь, у нас есть возможность удержать Часовьяр. Надо достаточное количество боеприпасов и дополнительные силы, личный, личный состав, которого сейчас катастрофически не хватает на линии фронта. Ману Романа, до Авдеевского направления перейдемо Российские войска, как бы то, вошли в село Уманске на захват Авдеевки, установили там прапор. СРСР про це повідомляє аналітик Більд Юліан Рьопке. Аналітик зазначає, що після падіння Авдіївки українські війська тримали оборону на захід від міста на лінії Бердичі, Семенівка Орлівка Тоненька. Однак до кінця згадуємо, що березня російські війська прорвали цю лінію, просунулися на захід. якими зараз є загрози для сил оборони саме на Авдіївському напрямку і. Тут я ще додатково згадаю, що сьогодні з'являлася інформація, що саме на цьому напрямку знищили су 25 російських окупантів. Про це повідомляли моніторингові канали. Інформація поки що офіційно не підтверджена, але сподіваємося, що буде Останні партії, які заходили в американській помощі, вони обозначались по крайній мере, в доступної формі в інформаційному потокі. це було. помимо 155-х снарядов, в том числе и ракеты ПЗРК, ПЗРК -то, то есть перенесные зенитно-ракетные комплексы, и ракеты из ЗРК к зенитно-ракетным комплексам. Потому у нас уже увеличилась плотность ПВО на линии фронта и допускаю вероятность того, что будет уничтожен, мог быть уничтожен еще один самолет Су-25. У россиян их около двух сотен всего лишь осталось. Это старые советские самолеты, их в свое время было очень много выпущено, но вот остатки их уже не производят. Штурмовики, которые на предельно малых высотах НУРСами, неуправляемыми реактивными снарядами пытаются обстреливать наши э, передовые части. И они, если есть достаточное количество ПЗРК на линии фронта, то они очень довольно-таки споро уничтожают Потому может быть и такой вариант именно на этом направлении. Россияне действительно продвигаются. Вот и выход на Уманское, то есть это общее направление на запад в сторону Покровска, на, на Карловку, на в район Очеретина, то есть э, этот район. Пытаются продвинуться, тягают э, свои тряпки, кто российские, кто советские. Э, скорее всего, скоро уже э, будут, э, будут таскать и Чингисхана какие-нибудь в стяге, то есть и у них это проблема с психовосприятием с самих такого рода действий, поэтому на это не надо обращать внимание, то, что нам приходится отходить, так как еще раз повторюсь, есть определенный недостаток боеприпасов и лично особенно личного состава. То есть вопрос с личным составом надо решать очень быстро, это оптимальный вариант, это постановка в строй. силовиків правоохранителі, которые можуть очень швидко переучитися так, як і так обращаються з оружием. Це основна їх пана Романа. Також на Оріхівському напрямку російська армія значно активізувалася у та у кілька разів посилила штурми за даними прес-служби сил оборони півдня України протягом минулої. Минулої доби в операційній зоні тривало контрбатарейне протистояння та відбування ворожих атак. І зокрема, на самому Оріхівському напрямку окупанти здійснили 28 штурмів в районі Старомайорського. Декілька днів тому на цьому напрямку було значно менше російських атак. З чим пов'язуєте активізацію атак з боку російських окупантів саме на цьому напрямку? І чого очікувати? Ну и Времевский выступ, они сейчас пытаются как-то улучшить свои оборонительные позиции, и Ореховское направление, то есть выступ в сторону наше вклинение в оборону противника, которое мы в прошлом году осуществили в сторону Токмака, они также будут пытаться срезать. Особенно вот Ореховское направление, оно для них проблематично. Прекрасно понимают, что если у нас будет достаточное количество боеприпасов, подойдет артиллерия, ракеты дальние, подойдет авиация, то, естественно, это направление будет одним из приоритетных, и мы начнем двигаться дальше. То есть а для них это уже проблема. Дойдем до, до Токмака, мы сможем э, артиллерии армейской дальней э, контролировать уже Мелитополь и железнодорожную шоссейную э, магистраль в Крым. Для них это смерти подобно, то есть это практически перерезание своего коридора. Потому они будут остатки тех наступательных мощностей, которые у них были того резерв, тех резервных частей, которые у них остались после зимнего наступления, они будут сейчас пытаться срезать это вклинение наше. Ну, там довольно-таки устойчивая у нас ситуация. Единственное, что, что недостаток все-таки снарядов сказывается на этой ситуации. То есть, я думаю, вот в ближайшие несколько недель после захода... Основної партії вже є американська. А з іюня місяця подайде уже і чешська партія. первые 180 вісімдесят тисяч снарядів. цю ситуацію проблему проблематику снимут. То есть ми этот виступ удержим до заходу. Віація пане Романе. Нещодавно супутникові світлини російських складів військового транспорту і зброї ймовірно додатково вказували на те, що Росія наразі. Підтримує свої військові зусилля переважно за рахунок вилучення та відновлення озброєння з таких сховищ, а не до прикладу масштабного виробництва нових транспортних засобів і певних видів зброї. Зокрема, про таке припущення надав осінт аналітик. Один з написав Ньюсвік. Чи погоджуєтеся ви з? Думкою цією, та як ви вважаєте, наскільки зараз запаси бойових броньованих машин на території Російської Федерації скоротилося, наприклад, порівняно з довоєнним рівнем? Або ж давайте порівняємо перший рік повномасштабного вторгнення і те, що відбувається у Росіян зараз. Ну, они вышли на масштабное производство, просто его не хватает. Есть просто конечные цифры, вот как конечные цифры по производству боеприпасов. Вот они могут производить там в районе 7 тысяч боеприпасов, снарядов в сутки. Вот они их используют 7 тысяч, плюс, может быть, какие-то северокорейские еще там тысячи три. Это по суткам, до 10 догоняют. То есть они вышли на серьезные объемы производства, но они просто их используют, им их не хватает потому можно говорить уже о нулевых складских остатках по боеприпасам. Э, та же самая картина у них в ближайший год, наверное, будет и по технике. То есть они производят достаточное количество техники в сутки. Ну, несколько десятков единиц техники производится новой и восстанавливается по поднятой смерть хранения. Но мы уничтожаем больше. Мы иногда, если считать по коробочкам, то есть по боевым бронированным машинам, всем, включая артиллерию, до сотни коробочек в сутки уничтожаем. И россияне просто не успевают до этого восстановиться даже. Потому вот этот обратный отчет, он запущен уже и где-то в следующем году они однозначно выйдут, в том числе на нулевые складские остатки. То есть на складах россиян не останется ни одного более-менее удобоваримого механизма, которые можно было поставить строили на боевое дежурство, и они будут работать только с колес. Вот произвели, допустим, полтора-два десятка коробочек в сутки. Вот они только их могут выставить на поле боя. Мы просто уничтожаем больше разными механизмами. Просто они не будут их выводить, опять будут боро... опять будут воевать мясом. То есть пока еще живыми солдатами. Ну, примерно так. Здесь механизмы есть, как нивелировать, допустим, какую-то проблему, только за счет живой силы. Но это будет где-то через год. Сейчас у них, ну, как минимум, остатки по, если считать, по складам и готов только не все, что там лежит. Дело в том, что оно большинство не пригодно даже к восстановлению. А предположительно на то, что можно восстановить, а у них где-то еще осталось около 25-30%, не больше от, от общего количества. Почему я говорю, вот от, чуть больше двух лет уже воюем, то есть у них где-то осталось вот еще 25-30%, еще ну, и все, выйдут в ноль. И именно это, если не будет каких-то замораживаний боевых действий, мирных каких-то договоров и так далее и тому подобное, что даст возможность россиянам... Накопіти боє технику і далі вже розвивати следующее наступлення. Тому вряд ли хто на це пойдет, я думаю, якраз в такому режимі постоянного уничтожения російської техніки, ми дійдемо до нульових складских остатков в Росії, як це зробили вже по боєприпасах. Чому згадала запаси бойових броньованих машин для того, аби зробити перехід до наступної теми, такий місточок, і згадати все ж таки, що сьогодні в Москві відбувся. Парад побіди, як і торік, у ньому взяв участь лише один єдиний танк, старий Т-34. Попрошу показати наших редакторів, як це все. Господи, прости, мало який вигляд користувачі соцмереж, журналісти та незалежні оглядачі визнали це доволі символічним і відверто висміяли парад. На 9 травня завжди був все ж таки для Кремля нагодою продемонструвати свою військову могутність, могутність режиму, вводячи на червону площу десятка одиниць найсучаснішої військової техніки. Однак, що демонструють росіяни в даному випадку, пане Романе? Это говорит о том, что российская психика закольцевалась на 45-м год прошлого тысячелетия, прошлого века, в прошлом тысячелетии. То есть э, они выйти из этого круга не могут. Вот они повторяют этот круг постоянно 45-й год, Т-34, э, флаги, они с кем-то борются, с фашизмом, с нацизмом. Это проблема психики. И эта психоматрица переписывается уже 79-й год. В следующем году будет 80. То есть, по большому счету, это проблема как минимум трех поколений россиян, которые вот никак из этого круга просто выпасть не могут. А российское военно-политическое руководство не дает россиянам, как минимум двум третям россиян, из этого круга выйти. Треть выскочила, то есть мы видим, что поддержка у Путина две трети российского общества, треть выскочила из этого круга, но она неактивна, по крайней мере, мы активности ее не видим. Потому это вот эту проблему российскую можно решить только разбив этот круг, то есть уничтожив российскую армию на нашей территории, именно она подпитывает этот, это движение по, по кругу российской психики. Эта психоматрица должна быть переписана, переписана уже в новых реалиях развала Российской империи. То есть развал Российской империи на национальные кластеры — а остаток России, скорее всего, будет закатан такую санкционную, санкционные банки, закатан довольно-таки надолго, лет на сто, надо еще 3-4 поколения пережить, чтобы переписать себе эту матрицу, связанную с их внутренней проблемой. Внешне это никак нельзя решить. То есть внешнее давление абсолютно не даст никакого Результати токи внутрішнє пережиття. То есть вот им, їм не вистачило тих трьох поколінь, треба примерно три поколения, щоб вони стерли, переписалися і пошли заново жити далі, не жити прошлого, пане Романо. Я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за вашу професійну думку. Бажаю вам спокійного продовження цього вечора, цього дня. Нагадаю, що Роман Світан, військовий експерт, очок інструктор полковник запасу української армії, був з нами на прямому зв'язку.